утро лысого кота. Нужно быстренько избавиться от шерсти. Дэнь, а ты раз не помогаешь, хотя бы не мешай. Давай игрушку у зубы и бегом на диван залазь. Давай, давай, скорей. Манька так сурово сейчас на Дэньку посмотрел. Дэнь, я бы на твоем месте сегодня по полу больше не ходил. Мне явно не в настроении. Дэнь, тихо себя веди, ладно?